Друзья мои, автодрузья мои, всем привет! Сегодня мы откроем рубрику под названием «А знаешь ли ты?». Сегодня мы сделаем автомобиль, у которого скрипит ограничитель. У нас уже есть одно видео на канале, как убрать скрип двери за 0 гривен на 1 минуту. Вот здесь будет ссылочка. Сегодня мы покажем способ номер 2, хотя в видео я буду говорить способ номер 1. Почему? Потому что скрипело 2 двери, а оказалось, что второй способ мы применить не смогли, так как дверь прекратила, самоликвидировала и самоизлечилась. В общем, как убрать скрип с двери, смотрите дальше. Так, вот нам... Все денежку дать. Мы сегодня на вызове, на заказе. Отличный экспонат. Так, итак, способ номер 1. Коллега-оператор. Значит, способ номер 1. Пользуемся самым лучшим пластилином. Так. Сейчас мы у заказчика уточним, каким цветом будем лепить. Красный. А-ля спорт. Заказчик подходит? Да, красный? подходит. Я думаю, лучше черный. Мы уже знаем, я, да. я лучше знаю, что заказчик хочет. Как мы уже знаем, что смазывать ВД-40 силиконом жидким нельзя, потому что почему? Парусность у двери большая, функционал ограничителя, напомним, именно ограничители поскрипывают у нас. Его функция такова: он должен удерживать дверь в нескольких положениях, то есть полностью открытая, промежуточная, да, и закрытая. Он несет в себе определенную ветровую нагрузку, то есть она небольшая, не маленькая. Если вы смажете смазкой а-ля силикон, тогда будет просто хорошо смазано и ограничитель не будет выполнять свою роль. Дальше. Если мы смажем такими нефтяными смазками, как солидол, тосол, негрол, ну, в общем, жирными этими, будет происходить налипание пыли, снега, пыли, и пыль будет действовать как наждачная бумага и сотрет эти барашки, которые удерживают сам ограничитель. В общем, ограничитель износ получит, несовместимый с жизнью. Так, значит, что берем? Пластилин, это наше средство на number one. И аккуратненько. Так. Надо было, мне кажется, протереть, да? А мы имеем салфеточку неподготовленную? Да? Лучше было бы, конечно, протереть. Есть, но... Есть. Есть салфетка. Так, хорошенько протереть. Мы будем обрабатывать пластилином, дабы пластилин наносить не на слой пыли. Он тогда не будет удерживаться. Нам надо нанести тонкий слой смазывающего вещества. Это что-то должно быть тягучее, как пластилин, к примеру. Берем маленький кусочек и наносим тоненькую пленочку, должны мы образовать. Значит, если вы волнуетесь, что в момент автомойки это все дело смоется, не волнуйтесь, потому что ограничитель будет прятаться в дверь. И плюс у вас есть еще вот резинки уплотнительные, они не позволят там струе воды сбить наше супер смазывающее средство. А мы одним дублем, да, снимаем поскрипывание этот. Люди сейчас скажут, что мы смазали там. Да. Ограничители поменяли. Заменили? Нет, ну заменили это слишком дорогое видео, дорогая серия будет. Да, это ж Так. $4. Не тот бюджет. Так, итак, консистенция у пластилина, как по мне, очень даже. То есть она не слишком густая, не слишком вязкая, но и не быстро смывающаяся. Так, работаем в перчатках, не забываем безопасности, пробуем. Сейчас несколько сделаем. Пусть она смажет. Так, это был способ номер 1. А можно камеру поближе услышать этот божественный скрип
Дети, потише, пожалуйста, тут ведется видеосъемка. Дай ближе сюда. Что там? Так, работа номер 1 выполнена. Услуга недорогая, заказчика $100 США. Так, поехали дальше. Аванс взяли. Так, давай. Тут у нас был кладезь, а не автомобиль. Автоштучка, автотачка. Тут проверяем дверь. Бывает такое самоизлечение. Это когда деталь боится мастера. Да. О, а ну. Нет. Жаль. Так, подожди, за 100 гривен 4, правильно? 4 двери. Да, 4 двери берем. Берем на гарантию и постоянное обслуживание. Пока ты раскрутишься вообще. Да. Тариф Блин. минимальный. Вторая дверь подвела нас. В описании оставишь номер. Да? Да. Номер карты куда сбрасывать. Будем лечить как Кашпировский эффектом самоизлечения деталей. Так, а ну может попробуем здесь. А ну? Откуда ты это сказал? Я уже думал 75 вернешь. Влада. Так, ну все, остальные нормально, да? Да. Возврат 75. Дзынь. Упала на карту. Что делать? Все? Жаль. Ладно. В следующей Еще серии покажешь Еще со один свечкой. Со свечкой следующей. Ты спойлер, да, вставил? Да. Сейчас я возьму ВДшечкой там силиконом да, с собой. Чего? Ой, ё-моё, что делать? Все. да? Все. Дело мастера боится, да. Все. Финалочка. Надо что-то сказать, да, на прощание? Пластик сколько денег стоит? 20 гривен? Пластик что сделать? Пластилин. Пластилин? Ну, $0. $0. Красота такая. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока.